Всем привет, с вами Алекс Моторный, на связи Харьков. Я продолжаю рассказывать о том, чем живет Харьков. Здесь и сейчас, без прикрас и пафоса. Просто правду. Поддержите канал подпиской, это важно для меня, чтобы вы и дальше получали правдивую информацию из Харькова. Здесь я рассказываю не только о новостях, но и о жизни города в условиях непрекращающейся угрозы, историю города Харьков и харьковчан. И сразу переходим к новостям и событиям в городе. Снежный циклон пришел в Харьковскую область 11 января. По всему региону прошел довольно интенсивный снегопад, и столбики термометров уже поползли вниз. Чрезвычайные службы перешли на усиленный режим работы. Накануне в службе восстановления и развития инфраструктуры предупреждали, что ночью в Харьковскую область придет циклон с юго-востока. Обильный снегопад накрыл Харьков еще ночью в воскресенье и прекратился только поздним вечером. Снегопад затруднил движение и ухудшил видимость, создавая дополнительные риски для водителей и пешеходов. Несмотря на ракетные удары и обстрелы, Харьков продолжает жить и работать. Даже под снегом, в условиях постоянной угрозы, город чистится, несмотря ни на что. Коммунальные службы выходят на улицы, расчищают дороги, чтобы харьковчане могли свободно передвигаться. Сильные морозы идут на Харьковщину. Об опасности предупредил региональный центр по гидрометеорологии. Так, например, в ночь на 13 января температура воздуха по прогнозу достигнет отметки в минус 17 градусов. При этом чрезвычайных морозов, которыми недавно пугали украинцев в соцсетях, не предусматривают. Популярная синоптик Наталья Диденко отметила: минус 25-30 градусов, о которых якобы предупреждали британские ученые, в прогностических картах не просматриваются. Давно я не помню таких зим в Харькове. А вы помните? В прошлом новостном выпуске на канале я рассказывал про горку на каскаде, с которой на санках, ледянках, тюбингах дети и взрослые катались вниз. Так вот, за 2 недели в сад Шевченко 6 раз вызывали скорую помощь из-за травмирования людей на этой стихийной горке. Медики забрали с травмами 4 детей и 2 взрослых. Пострадавшие были доставлены в городскую больницу преимущественно с черепно-мозговыми травмами. После нескольких случаев травм на стихийной горке на каскаде там повесили предупреждение. А как вы считаете, можно ли кататься с горок на каскаде?
Первым харьковчанином, появившимся на свет в 2026 году, стал мальчик. Об этом сообщили в Департаменте здравоохранения Горсовета. По данным департамента, это уже 6-й ребенок в семье. Мальчик родился 1 января 2026 года в городском перинатальном центре Харьковского городского совета. Во время выписки из родильного ребенок получил свой первый подарок – фотоальбом «Новорожденный города Харькова». Желаем малышу здоровья и жизни под мирным небом. В Харькове завершили работы на месте ракетного удара 2 января. Разбор завалов длился 10 дней. На месте ракетного удара в Харькове нашли тела 7 человек, среди которых 3-летний мальчик. Спасены 12 человек. Ночью 11 января российские БПЛА атаковали жилищный сектор на Харьковщине. 4 человека пострадали. Об этом сообщили в Государственной службе чрезвычайных ситуаций Украины в Харьковской области. По информации спасателей, в результате обстрела села Молчаны Безлюдовской громады Харьковского района произошли разрушения и повреждения зданий жилого сектора, а также пожар на площади 150 квадратных метров. 3 дня подряд российская армия атакует Слободской район Харькова. Около половины 2 ночи 11 января российский беспилотник типа «Молния» попал в Слободском районе. Удар пришелся по инфраструктурному объекту. Повторные атаки произошли в 4 утра. На этот раз зафиксировано попадание БПЛА типа «Шахед-Герань» в землю на открытой территории в Слободском районе. Разрушений не зафиксировано, пострадавших, к счастью, нет. В субботу вечером по Харькову ударили ракеты. Обломки ракеты упали у многоквартирного дома. Мэр Харькова Игорь Терехов сообщил о попадании в инфраструктурный объект Слободского района. 9 января россияне ударили «Искандером» по гаражному кооперативу. В Слободском районе повреждено остекление 11 домов. Боровая, Золочев, город Лозовая в Харьковской области также находятся под постоянной массированной атакой беспилотников предварительно типа «Герань-2» или «Герань-3». В Лозовой зафиксировали много попаданий. Удары пришлись по критической инфраструктуре, также повреждены жилые дома, есть пострадавшие. Еще такая вот интересная информация. Харьковчане активно жалуются на русский язык. Количество жалоб выросло в 2 раза. Харьковская область заняла 3-е место в Украине по количеству обращений граждан о нарушениях языкового законодательства. Об этом сообщила уполномоченная по защите государственного языка по итогам 2025 года. От жителей Харьковщины поступило 374 жалобы. Это 3-й показатель после Киева. Там 1117 обращений, и Одесской области 445 обращений. Для сравнения, из Днепропетровской области зафиксировано 261 сообщение, из Киевской 105, из Запорожской 58. В течение 2024 года из Харьковской области поступило 191 обращение, то есть в 2025 харьковчане прислали на 95% обращений больше. В целом, в течение прошлого года в секретариат уполномоченного поступило 3122 обращения из всех регионов Украины. Из них 2888 касались вероятных нарушений языкового законодательства. Это больше, чем в 2024 году, когда таких обращений было 2314. Больше всего жалоб украинцы подавали на версии веб-сайтов и соцсетей – 747 случаев. Граждане сообщали об отсутствии или некорректной работе украиноязычных версий сайтов, а также о ведении страниц в социальных сетях на негосударственном языке. На 2-м месте нарушения во внешней рекламе и вывесках – 547 обращений.
Украинцы жаловались на использование негосударственного языка в вывесках, объявлениях, табличках, рекламных материалах и на фасадах зданий. 517 сообщений касались сферы обслуживания, когда при предоставлении услуг, обслуживании потребителей, телефонных разговорах или онлайн-консультациях использовали не украинский язык. Также люди обращали внимание на нарушения в таких сферах. Образование – 196 обращений. Информация о товарах и услугах – 162 обращения. Культура – 142 обращения, работа органов власти – 115, здравоохранение – 112, СМИ – 103, транспорт – 70. Отдельная категория обращений – 53 гражданина просили разъяснить нормы языкового законодательства, в частности относительно использования украинского языка в сфере обслуживания, образования, СМИ и правописания. Кстати, согласно данным платформы Numbeo, в начале 2026 года Харьков вошел в пятерку самых опасных городов Украины, заняв 3-е место после Одессы и Днепра с высоким индексом преступности. А Киев и Львов замыкали топ-5. Рейтинг основывается на опросах пользователей, отражающих их личное восприятие уровня безопасности и криминогенности, и в нем украинские города опередили многие европейские центры по уровню преступности, отражая сложную обстановку. Рейтинг украинских городов по индексу преступности Numbeo по состоянию на начало 2026 года. Одесса – лидер в Украине, 17 место в Европе. Днепр – 21 место в Европе. Харьков – 39 место в Европе. Киев – 45 место в Европе, Львов – 81 место в Европе. Важно отметить субъективная оценка. Данные Numbeo основаны на восприятии пользователей, а не на официальной статистике. Глобальный контекст – украинские города в этом рейтинге заняли высокие позиции, что указывает на общее повышение уровня тревожности и криминальной активности. А на улицы города вышли с пробным рейсом 5 автобусов из Турина. 7 января мы тестировали работу 5 автобусов второй партии гуманитарной помощи от наших итальянских партнеров, сообщил мэр Харькова Игорь Терехов. Туринские автобусы отлично зарекомендовали себя на дорогах Харькова. Теперь мы масштабируем этот опыт. Вторая партия, еще 10 машин, и половина из них уже в скором времени начнет перевозить пассажиров. Эти автобусы сейчас критически важны для Харькова, потому что россияне упорно пытаются разрушить энергосистему города, отметил мэр. Харьков делает все возможное, чтобы сохранить стабильную работу метро, троллейбусов и трамваев, ведь это основа нашей транспортной сети. Но мы обязаны иметь план «Б». Автобусы большой емкости – наша страховка и независимость от отсутствия напряжения в контактной сети, пояснил мэр. Эти автобусы будут обслуживать наиболее нагруженные направления. Друзья, если вам важно быть в курсе того, что происходит в Харькове, подписывайтесь на канал. Это поможет мне продолжать делать эти выпуски. Берегите себя и своих близких, и до встречи в новых видео на канале.